Канале Рок, Рок, уже 10, нью, не знав, чар, на канале не віддав. Це вже не было 10 днів, не да. І знову космос. Подавайте подобайку, на канал, дзвіночку, в пропонуєте, що А так підпишіть на мій канал, я ставлю на всі сегодня там вийшло нове зарядом 5 І так сьогодні нас темно сторона на Стань, ты не можешь заставить... А, стоп, там на зурна вместе с ту, к не бачу. Меня... Кстати, я твоя часть. Да. Я темная сторона луны. И что? Это какая-то чушь. Это просто факт, бро. Ты думаешь, есть одна моя сторона, которая всегда скрыта тенью? Это какая-то бессмыслица. Вообще-то все так. Поясни. Мы вращаемся синхронно с Землей. Ты даже не знаешь, что означает синхронное. Nah, Это я... значит, что мы обращены только одной стороной. Одной стороной к чему? К Земле. Yani. Именно. Если бы мы находились относительно Солнца, что является? <fire ATP _2> так. Так. Вы же на палатке. Одной стороной к чему? Стоп! Вывод еще вместе раздвоение от К Земле? Именно. Если бы мы находились относительно Солнца, что является источником света в Солнечной системе. Тогда да, у меня была бы темная сторона. Но мы повернуты к Земле. Что вращается вокруг Солнца, а мы вокруг нее. Так что темная сторона. Да, это очередная глупая теория да. по мне, что придумано невежественными землянами. Ну да. Так, а, да. почему меня так называют? Что это такое? А, не знаю. Ты та часть меня, которая никогда не смотрит на Землю. Да. Ты направляешь свой взор лишь в бесконечную тьму космоса. Да. Ага, это значит, в каком-то смысле я темная сторона. Знаешь что? Как скажешь. Да, то выводы, что ты... Там за сто на месяца. Тихо для земли, а так. Туда светится. Куда месяц. Ты светится, туда светится, а зато вечно. И да. Наши 500. Еще 500 будет 1000. 15 месяцев. То, то новая фракция.